И добрый день, дорогие друзья, и сегодня с вами Дмитрий. Как вы догадались, мы сегодня построим вот такую вот комнатку с камином. Ну, знаете, что скажу, единственное, что его пропаливает, это то, что вот адский камень, больше его ничего не палит, потому что в прошлом механизме вот опять-таки в камине тут палились раздатчики, такой вот, но этот более модернизированный и более интересный. Я специально построил, чтобы вы не видели для начала такое. Смотрите, подходим. Подождите, давайте перезагрузимся. Все, вот, дошли, что-то лагает, не знаю. Подходим. Он зажегся. Если захотите там спать идти, можно, во-первых, его либо просто выключить, либо, выходя, он выключается автоматически. Вот как вы видите. Все остальное, в принципе, на том же самом, но немножко по-другому. Давайте посмотрим, как оно строится. В следующем серии, ну, в принципе, видите, как бы стоят раздатчики, например, на высоте 2 блоков. Давайте их поставим. Ну, давайте сейчас, подождите, сейчас раздатчики, механизмы. Раздатчики. И... Два. Эти вот сейчас неохота ставить раздатчики. Ладно, все. Забыли. Ставим раз раздатчик, два раздатчик. Закрыли, убрали. Все. Собственно говоря, ваш... Ничего копать не надо, главное. Раз, два. Так, берем адский камень. Так, ставим его сюда. Вот сюда вот таким вот образом. И, собственно говоря, да, все. Весь механизм. Ну ладно, практически весь. Так, давайте дизайн. Потом будете сами уже делать, как захотите. Ну, я строю для вас сейчас вот так. Типа, чтобы не палилось, давайте сделаем вот так. Давайте посмотрим, как на дизайне сделано. Чтобы сделать точно такую же копию, тоже точно не помню. Ага. Так, да, все. Все, чтобы оно все не палилось, видите, тоже, что оно так палено, это достаточно палено, все видно. Чтобы оно не палилось, мы опять-таки берем такую вот штуку. И все. Точно. Так, раз, два. Все, видите, он уже не палится. Дальше нам нужны липкие поршни. Redstone. Давайте кнопка. Redstone. И, собственно говоря, думаю, все. Давайте возьмем еще нужную плиту. Вместо кнопки берем вот это. Можно кнопку, но как хотите. Итак, ходим вот сюда. Ставим, как в прошлой серии, вот сюда липкие поршни. Вот сюда вот так. Все закрываем. Вот таким вот образом. Ну, собственно говоря, шкафчик готов. Я закрыл просто, чтобы не было палем. Давайте закроем здесь. Ну, чтобы не палилось ничего. У меня так, в принципе, по-моему, сделано. Ну, давайте посмотрим. Да, тут что? Собака. Ну, да, в принципе, сделано. Да. Ну, в общем, вот он такой вот. Готовый такой вот. Ну, дальше, чтобы провести, строим вот такую вот лесенку. Redstone. Смотрите, здесь прокладываем кусочки redstone сюда, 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 сюда. Смотрите, сюда. Здесь на блок, здесь на 2 блока. Здесь копаете там, куда вам надо, там вход, где вы хотели. Вот, допустим, здесь будет вход. Тут будет стоять дверь. Вот здесь будет. Дверька будет вот здесь. Да. Давайте, чтобы все хорошо работало, ставим сюда репитер на задержку 0. Прокладываем сюда redstone. Собственно говоря, он должен зажигать будет. Уже. Значит, застраиваем это все так, чтобы не было палено. Вот так. Вот, ну, под комнату делаете уже.
как у вас там стенки, как хотите. Вот таким вот образом. Логично будет практически с другой стороны. Ну вот так вот. Давайте проверим. Работоспособность. Вот оно. Здесь должна, да, быть тоже. Давайте еще проверим. Там вот. Все, там идет сюда. Идет сюда, да? Все прекрасно. Да. Теперь, смотрите, ставим сюда. Сюда нажмем на плиту. Здесь можно поставить дверь, что вы захотите. И она должна будет работать. Давайте, чтобы зря не терять время в разном. Да. Волнение шароли 54 штуки. По-разному еще волнение шароли 64 штуки. Что не очень подготовился, ну ладно. Давайте поставим наше любимое время. Так, в общем, вот таким вот образом. Далее, чтобы подключить эти липкие поршни, можно сделать, конечно, не так, можно сделать так, можно, чтобы не тратить много, можно поставить вот здесь один блок, здесь блок. Ну, так, да, допустим так. Ну, в общем, давайте поставим как там, чтобы было аналогичненько, чтобы вы не говорили, что вот там ты поставил, там ты не работает. Прокладываем вот сюда, так вот, так вот. Так, дальше, смотрите, делаем вот сюда, сюда блок. Сюда. Тоже здесь, не понял. Блок, ну да, правильно, сюда блок. А, да, просто стенка длиннее. Давайте стенку сделаем. Сюда блок, сюда два блока. И пошло. Вот таким вот образом роете, роете, роете. Аналогичненько будет. Слишком много, да? Аналогичненько. Здесь ставите повторитель. Тут. Здесь прокладываете редстоун. Здесь еще два кусочка редстоуна. Ну и, собственно говоря, ваш механизм готов. Так, ставим сюда нажимную плиту. Давайте, чтобы все было по-честному. В механизмах возьмем и обычные двери. Сюда двери. Можно кнопки подводить, там будет туда немножко более палевно. Хотя, если вы захотите, напишите в комментариях, я вам сделаю. Но не понял. Давайте. Мы не можем на плиту, что я еще не ехал. А, все. Вот. И для того, чтобы все работало, опять-таки нужно загрузить раздатчики. Оп. И все должно работать. Декорации можно делать как у меня, можно как хотите. Ну, каменчик он такой, просто мне там один друг сказал, что слишком палевно, но теперь не палевно. Типа подходите, открываете дверь, зажигается. Типа выходите, он закрывается. Вот еще раз, вон на том же самом. Можно зажигаете, ну, типа зажгли, типа зашли, зажгли. Ну, просто проходит сквозь полублоки, зажигает, все. Видите, больше там ничего нет. Могу показать под землей, хоть я при вас строю. Думаю, вам больше ничего не надо, только под землей пройдет, и все. Ну, вот такой получается вот механизм, достаточно компактный, удобный. Ну, компактный, не очень назовешь, конечно, но стоптатель много редстоуна, если вам, допустим, только при входе вот здесь вот будет вход, то вообще вам очень мало редстоуна надо, то есть вообще незатратный механизм. Единственное, что огненный шар надо делать. А так, собственно говоря, все. И хотя, знаете, что самое интересное? Кстати, одна деревня рядом, вторая вот там вот деревня еще одна. Сейчас. Вон там. Там вот деревня еще одна. И на этом все. С вами был Дэн Хив. Подписывайтесь на канал. И до новых встреч!